По графику площадку «Белых ночей» должны были сдать комиссии оргкомитета 30 мая, за день до официального открытия. Но приемку перенесли. В итоге фестиваль стартовал. Однако строители продолжают упорно трудиться параллельно выступлению артистов. Ощущение незавершенности от посетителей не скрыть. В этом году, мне кажется, немножко победнее, чем в прошлом. В прошлом интереснее было. Ручеек с пароходами. Мы там купались, отдыхали. Очень хорошо было, что была водичка. А сейчас как-то как в пустыне ходишь. Кажется, что пустовато. Прошлый год было более насыщенное. Здесь место было больше занято, было больше программ разных. Что-то еще не сделано, я так понимаю. Некоторые объекты организаторы обещают достроить в ближайшие дни, а вот пешеходные дорожки останутся в таком виде, что вызывает большие опасения. Строители попытались соблюсти традицию прошлых лет и оборудовать пешеходные дорожки в едином стиле. Идея воплощена. Все тротуары одинаково неровно уложены простыми досками. Поэтому модницам на шпильках нужно быть предельно осторожными. Не менее внимательными придется быть и родителям с маленькими детьми. Пешеходные дорожки сделаны без перил. Вообще к безопасности фестивального городка «Евразия Парк Пермь» вопросы есть даже у руководителя компании-организатора «Белых ночей» Вадима Некипелова. Охранное предприятие, которое здесь будет охранять, оно будет охранять палатки, деревяшки, вот железки, но не людей. Вы понимаете абсурдность ситуации? Абсурдности ситуации добавляет и тот факт, что до сих пор доподлинно неизвестно, прошел фестивальный городок приемку или нет. Официальных комментариев на сей счет от Министерства культуры Пермского края добиться мы так и не смогли. Вообще, по всему чувствуется охлаждение интереса со стороны властей к мероприятию, которое в последнее время было принято именовать главным событием лета. Александра Михеева, Александр Копысов, телевизионная служба новостей.